Когда в мире бардак и тревога гудит громче чайника. Просыпаетесь, открываете новости, и в груди пустота, под коленями вата, дроны, землетрясения, задержка рейсов и другие непотребства, на которые вы повлиять не можете. И не сталкиваться с этим мы не можем, оно повсюду. Поле эпохи залетело в поле семьи, а потом в поле тела. Что делать, если рядом нет карманного психолога и терапевтической группы, а разобраться нужно прямо сейчас? Я расскажу 3 компактные практики из арсенала расстановщика, которые можно провернуть в одиночку. Быстро, безопасно, без эзотерических спецэффектов. Итак, первое. Треугольник принадлежности. Что решает это упражнение? Оно решает смешение мое, родовое, чужое. И инструменты, которые вам понадобятся, это 3 листа А4 или 3 любых предмета, которые найдете на кухне. Подпишите листы или обозначьте предметы. Я здесь и теперь. Это первый лист. Второй – моя семейная система. И третий – коллективная тревога. Разложите их на полу по принципу равностороннего треугольника. Встаньте на «я» и отметьте телом, куда тянет взгляд, какой лист тяжелее. Перемещайтесь на каждый лист по очереди, наблюдая, как меняется дыхание, осанка, эмоции. И завершите, вернувшись на «я», и произнесите вслух следующую фразу. Я ее повторю несколько раз, можете ее записать. Или запомнить, важно, чтобы она была похожа на то, что я сейчас говорю. Общество и большие процессы вам ваше место. Семья вам ваша, а я оставляю себе только то, что принадлежит мне. Итак, общество и большие процессы вам ваше место. Семья вам ваша, а я оставляю себе только то, что принадлежит мне. Почему это работает? Это классика Хеллингера. Мы даем каждому явлению место, и порядок восстанавливается. Даже без живых заместителей тело читает поле через позицию в пространстве. Второе упражнение, которое вам может помочь. Вообще, до него догадалась раньше, чем Хеллингер, Вирджиния Вулф. Это такая писательница, модернистка начала 20 века. Это была ее, так сказать, карманная фраза. Вулф однажды призналась в дневнике, когда тревога эпохи накатывает, а вы знаете, да, что начало 20 века это было очень непросто. Так вот, она писала, когда тревога эпохи накатывает, слова падают сквозь напряженный воздух. Она садилась в кресло и вслух называла 3 вещи, которые остаются ее личными, несмотря на войну. Имя, дом, рукопись. Ну, ту рукопись, которую она написала. Даже если вы не пишете рукопись, вы можете найти то, что принадлежит только вам. Итак, имя, дом, то есть как меня зовут, где я живу, и что-то, что вы творите, что вы выдаете из себя как творческий продукт. Попробуйте. Меня зовут так-то. Сегодня такая-то дата. Мои стопы на полу на месте. Я пишу тот. Фраза возвращает базовый факт принадлежности к жизни, и это первый порядок любви. Это было 2-е упражнение. 3-е упражнение – скульптура щит. Что решает это упражнение? Оно решает отсутствие опоры, и инструменты, которые здесь вам понадобятся, это любой увесистый предмет, который мы назовем ядром, ну, например, книга или еще что-то такое, и пару мелких объектов. Положите эту самую книгу позади себя, это будет сила рода. Спереди, чуть влево, поставьте тревогу эпохи. Например, монету выбрали. И справа, перед собой, моя задача на сегодня. Ну, представим, что это ручка. Встаньте спиной к книге, вдохните и ощутите поддержку. Гляньте на монету и скажите: я вижу тебя, тревога, но мой тыл закрыт. Я вижу тебя, тревога, но мой тыл закрыт. Сделайте шаг теперь к ручке. Физически пройдя дистанцию, закрепите это движение от реакции к действию. Что помнить, когда вы ставите фигуры без группы, то есть для всех этих 3 упражнений? Во-первых, поле,
отвечает на ясно сформулированный вопрос. Сначала фраза «запрос», потом действие. То есть четко формулируйте, лучше письменно. Пауза 15 секунд после каждой ключевой реплики, потому что телу нужно время, чтобы переварить перестановку. Если чувствуете, что накрывает, шаг в сторону, глоток воды и взгляд в окно. Итак, вот вас эмоции накрывают, сделали шаг в сторону, вышли из фигуры, выпили глоток воды, так вы включаете тело и смотрите в окно, так вы переносите свое внимание куда-то. Контакт с реальностью заземляет лучше любого гаджета. Дальше. Вот это было 3 упражнения. Ну, и хочу вам на десерт рассказать историю про Хемингуэя и его интуицию. В 1935 году Эрнест Хемингуэй написал эссе «Записки о следующей войне». И по-английски он назвал что-то типа Notes on the Next War, где он предсказал, что грядущий конфликт, это 1935 год, да, после Первой мировой, и до Второй еще оставалось 4 года. Он предсказал, что грядущий конфликт будет инженерным, безобразно массовым и коротким. То есть он почувствовал большие события, мы тоже можем их сейчас чувствовать. Всего через 4 года Европа загудела сиренами. Писатель не обладал хрустальным шаром, он обладал даром художника, а художники все чувствуют. Но и мы с вами тонко чувствующие люди. И чем дальше движется история, тем больше таких вот тонко чувствующих людей. Хроники показывают, что за месяц до ключевых геополитических вспышек у Хемингуэя начинались бессонницы и необъяснимая физиологическая усталость. Так работало его личное чтение поля. Тело раньше головы ловило сигнал коллективной турбулентности. Но мы тоже не можем от нее никуда деться. Мы не Хемингуэй, но чувствительность у многих из нас не ниже. И если бы Хемингуэй знал о расстановках, ему бы жилось легче. Возможно, тогда мир не увидел бы его величайших произведений. Это чистая роскошь. Жить свою, а не чужую тревогу. Но ведь мы можем себе это позволить, правда?